Что? У тебя такое, ну что у тебя такое было? Нахрена так сделал? Ехать. Ты врубил уже, ты в курсе? Да, Ну. И всем привет, это мистер Фаст. Подписывайтесь на мой канал. Сегодня мы будем показывать механический камин в Майнкрафте. моя будет показывать. Так, вот моя лошадка. Я пока тут все поставлю. Подожди, я сейчас на лошади заспал. Нет, Димон. Дом желания? Где? И мою лошадь спер. Это моя лошадь. Вообще-то я ее спер у тебя. Давай скажи. Ладно, строим, я дверь буду строить. Окей, я камин. Я дверь. Так, мы начинаем. Прощай, Димон. Я дверь строю. Что это такое говорит? Да. Я только не могу. Потом липкий Порше, потом повторители, Нет? потом что там я было. А ты на какой графике играешь? Потом отсюда. А графику можно самую низкую потом поставить? Ну, можешь. Что, есть 3 блока? Вот. А потом как Вот мне надо будет. Да? А, еще дроперы. Давай. Ордочку. Еще зажиги. И вот это все ресурсы, которые нужны. Ну не все, конечно. Все, Можно. сейчас мне надо... Нет, мне легкий потом мне нужен, по-моему, мне пакет красного камня нужен. Нет, это у меня текстурки лагают уже Education Edition. И вот это. Потом мне типа надо вот как-то вот так все расставить. Так, ну-ка. Хрень страдает. Ну-ка передо мной тут не надо. Ну, допустим, гал. В школе просто у нас весь класс дебилов. Ну, вообще. Особенно вот тут 2 такие сидят. Сюда мы подключаем. Я не про тебя, а про него. Про 2 этих ты сказал. Ну, Пацаны, полегче. Ты про меня имеешь? Так, ничего не надо было ставить. ты глухой? Чуть-чуть, или как? Так, ой, здесь, смотри, здесь мы ставим вот так вот. Так, что там дальше было? За этой штукой должно быть дорога. Поставим вот. Так, редстоун там не прорывается. Сюда мы ставим дорогу. Я, кажется, что забыл сделать. Тут еще надо было тоже дорогу поставить. Совсем забыл. Опа. Так. Готово. Блин, там сигнал правда. Так, как это? Если честно, я не помню, как делается. Примерно вот так вот делается. Я просто не помню, как это делать. Я примерно делаю. Вот так вот делаем.
Так. Там одну. Так, сюда огню загружаем. Я чуть не забыл кнопку. Давай. Ну что, давай же. Я тут видос. Подписывайтесь на Танчик Про. Так, сюда мы ставим вот так вот, так вот. Сюда мы ставим кнопку. Игра лагает. Так вот ставим. Стойте. Не так. Ай, сломал. Сюда ставим так вот. Так, ведем все это. Оп. Так, что-то не помню название. Вспомнил. Посмотрите, ребята. Это мы ломаем. Так, разберемся. Что-то редстоуна нету. Так, сюда ставим редстоун. Ой. Что за фигня? Сюда. Так, что я не понял. Я неправильно немножко сделал. Да у тебя сильно не понял. Я график понижу, надо сделать. Ты сыграл бабуль. Так, работает. Так. В смысле? Ну-ка, сейчас проверим. Так. А так строится все нормально? Так, куда это ведет? Закрытием все не забудь. Для чего? Так, что нам почему так? Почему она так работает? Так, Саня, так вот. И вот так вот. Чё приперся? Ну, повыше что сделаем.
ясно, все понятно, чтобы тут было. Что тупо вот так вот перейдем. Я понял. Ну-ка, сейчас проверим. Так. Что за фигня? Нет. Да, наконец. Так, ребята, у нас все получилось. Камин работает. Во, пожалуйста. Итак, скоро построит мистер Кокоша. Наркоша. Итак, давайте понаблюдаем. Так, что это у тебя тут? Упал. Так, дальше идем. Да почему у тебя так сильно лагает? У меня же бомбит. Поставь график на низкую. Реформа самый низкий. Видео. Ой, да, видео. Только, короче, надо городок уменьшить. Ставь вообще на самую минимальную. Ты вообще ничего видеть не будешь. Сейчас меньше? Так, чуть-чуть. Да вообще нафиг убери. Ты не будешь видеть вообще ничего. Да, еще вот так вот. На семерочку поставлю. Ну, так, получше вроде. И мистер Наркоша хочет сделать это все по волшебному. Все, камин готов. О, красота. Потушить. Все, у меня все работает. Ой, все у меня подлагивает. Пять фрагментов. 5 чанок. О, нормально. Не лагает? Нет, ну лагает чуть-чуть, но так намного лучше. Пока что тут у нас мистер Димон строит. Я пока зажгу свой огонек. Гори. Игорь, так-то механизм должен быть намного меньше. У кого? У меня. Я просто его не помню, как строить. Он там. Он там. Мне теперь скучно. Так. Мистер Наркоша строит слишком долго, но ничего. Мы подождем.
А я собак завел. Ко мне. Стой, волк, стой, братан. Я хочу приручить тебя. Так, 4 волка мне хватит. Ой, так, еще один. А, это мой. Ну что, пацаны? Дима, скажешь, когда строишь? Это не Дима, это мистер Наркоша. У меня потом будет пранк. Стой, бродяга, стой. Так, что тут собачки? Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру. Что, пацаны, аниме? Пацаны, за мной, за мной. Ну, так, надо еще одну собачку завести. Ну, это маленькую, не хочу маленькую. Давай, ешь, Димон. Че, Дима, все? У него один блок, короче, не ушел. Ко мне собаки. О, красавчик, Дима. Стой, не отключайся, не отключайся. Я вам еще кое-что хотел показать. Так. Собаки, фас! Беги, Димон! Ран! Ран, бойся, ран! Не оставь это мусора! Ран, бойся, ран! Ну что, пацаны, ран? Нет, стой, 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 стой. Какая лошадка? Догоню. Пацаны, фас. Фасайте его. У тебя лагает. Димон, ты где? Иди сюда. Что за дрифт? Что за дрифты? Где ты? Не делай, не делай. Я иду за тобой. Я спасу тебя, Димон. Влево, влево, иди влево. Да игра лагает, так нечестно. Вправо, вправо. Заткнись, а. Пошел в жопу. В жопу иди. Влево, влево. Влево, влево, влево.